Привет! Это обзор дорогих игр, которые проходили в июне, и нам поможет регуляр High Stakes Аврора. Алексей, привет! Всем привет. В прошлом месяце началась мировая серия покера, и очень многие реги отправились именно туда, поэтому в онлайне игры было не так много. Ты в прошлом выпуске говорил, что сам поедешь играть оффлайн, но в Макао, а не в Америку. Расскажи, как все прошло? Да, мы с Витей, Энлайтом и еще одним нашим другом Максимом первый раз все полетели в Макао. Я там пробовал где-то 20 дней. Очень доволен, что съездил, узнал, как там все устроено и на что можно рассчитывать, как с точки зрения там, каких-то покерных ожиданий, так и просто с точки зрения развлечений. Ну, тут больше расскажу про покерную часть, она, наверное, интереснее нашим зрителям. В Макао множество, огромное количество казино, но в основном там играют в баккару. Именно покерных румов всего два. Это в казино Venetian и казино Wynn. Это точные копии американских крупных отелей. Соответственно, точные копии находятся в Макао, тех, что в Лас-Вегасе. Значит, собственно, Венеция ее называют Venetian. Это огромный торговый центр, просто неимоверно большой, как будто на каком-то вокзале. И на первом этаже, собственно, этого огромного торгового центра находится казино. Тоже очень большое, там заблудиться легче легкого. Я вот как человек с топографическим кретинизмом несколько раз не мог понять, где выход вообще. То есть там мы с другом не могли встретиться. Людей тоже, мне кажется, проходимость просто миллионы. Покерный зал в Венеции довольно большой, наверное, самый большой из всех, где я был. Там в пике, может быть, где-то столов 40-50 играется. Нижний лимит НЛ, ну там 50-100 гонконгских долларов, большой баланс 100 гонконгских долларов, это примерно 13 настоящих долларов. Покажем картинку с рейком. Рейк на самом деле, ну сейчас она, наверное, на экране. Рейк на самом деле не такой маленький для низких лимитов, а играются там в основном именно 50-100 и 100-200. То есть, ну, грубо говоря, вот такой лимит, на который можно рассчитывать поиграть всегда, это 100-200, там НЛ 2,5К, грубо говоря, в долларах. И на нем рейк довольно большой, но при этом из-за того, что огромное количество людей в самом казино, проходимость, то есть там любителей тоже, любителей очень много за этими столами. Более дорогие игры, там какие-то 200-400 или там 300-600, собираются довольно часто, почти каждый день игрались такие столы. Ну, я немного дней там был, именно в Венишине. Но из того, что я видел, то игра там практически каждый день собирается, просто она вот не 100% времени есть. В выходные даже несколько столов, там 200, 400, 300, 600. Реги и профессиональные игроки в основном играют именно в Венишине, потому что, ну, опять же, большая проходимость, много столов. Там вот, допустим, большая компания была регов из Испании, японских регов довольно много. И даже вот несколько знакомых русскоязычных я увидел, с кем там, кого-то на Кипре я видел до этого, кого-то в Сочи даже. То есть даже вот русскоязычные игроки там есть. В общем, если ваша цель это вот именно лимиты в районе там NL 1К или там NL 2,5К, то вам ехать нужно однозначно в Venetian. То есть там будет гораздо... Ну, это вот именно то, что вам нужно. Это будет основное ваше казино. Из минусов Venetian я бы отметил, что невероятно шумно, из-за этого психологически тяжело играть. То есть тебе просто тяжелее. То есть там вот эти любители баккары там очень громко кричат, постоянно какие-то розыгрыши. То есть, ну, буквально на вокзале, мне кажется, тише, чем в Венеции. Но, возможно, поэтому там и такая игра хорошая, потому что долго там никакой рек не выдержит. А что такое баккара? Это какая-то разновидность карточных игр, как я понял? Да, это карточная игра против казино. Я так понял, она чуть сложнее, чем Blackjack. Ну и, в общем, вот ради интереса, баккара невероятно популярна в Макао. То есть вот в том казино, в том отеле, где мы жили, тоже было казино. Мы не брали там Вин или Венецию, отели слишком уже дорогие, мы брали тот отель, который прям рядом с Вином. И там тоже было двухэтажное огромное казино, и все столы в нем только баккара. Даже рулетки ни одного стола не было. Ну, я вот так понял, это вот, если помните, Филави когда-то казино там в эту игру обыграл, и его потом судили за это. То есть казино, выиграть в эту игру казино до дистанции невозможно, но при этом она тут невероятно популярна, там идешь по улицам, продаются книги по стратегии в баккару, то есть там, в общем, ну, что-то типа блэкджека, короче, очень грубо говоря, что-то типа блэкджека. Покерный зал в Винне гораздо меньше, но при этом гораздо комфортнее, там не так шумно, в целом меньше людей. Ну и Вин, наверное, вот именно само казино, ну, все-таки подороже, потому что оно и поновее, и покрасивее, людей поменьше. Наверное, вот поэтому у меня создалось такое впечатление. Однако и покерная комната там в Вине значительно меньше. То есть там несколько столов регулярно играются, в основном 50-100. Однако там есть один уникальный вот стол, на 25 тысяч, то есть он
1000-2000 гонконгских долларов блайнда, и он играется вот 24/7. То есть его вообще, реги вообще его не закрывают, он постоянно идет игра. Система работает так, что для любителей, ну, для VIP-игроков и для регов как бы раздельные очереди. Если приходит VIP-игрок, он всегда может сесть за этот стол. Соответственно, вот всегда вот реги держат его, чтобы кто-то мог прийти и поиграть подороже. И сложность в том, что как бы стол один, а желающих поиграть очень много, поэтому попасть за него довольно проблемно. То есть там либо надо ждать огромную очередь, либо как-то совсем уж рано утром приходить, и то не всегда попадешь, потому что не один ты такой умный. Я где-то 8 сессий отыграл за этим столом, и могу сказать, что очень тяжело физически. То есть ты вот в 6 утра тебе нужно прийти, чтобы в него попасть, по-другому просто не попадешь. А, допустим, какие-то VIP-игроки приходят там вечером или днем, ну, в лучшем случае, часов в 16. То есть, ты первые 10 часов ты играешь, грубо говоря, регвар, то есть ты уже устал, потом приходит какой-нибудь VIP, и тебе еще как бы с ним хочется поиграть, потому что что тогда ты сидел до этого. Поэтому получается, что ты такую марафонскую сессию нужно играть. Я, по-моему, первую сессию там в Вине отыграл 16 часов, на следующий день отыграл 6, ну там и получилось, что я вечером попал. И на следующий день опять 16, типа, я отыграл 16, 6, 16, и потом 2 дня просто лежал, как сказать, восстанавливался, назовем это так. Тут уж ни до каких развлечений не было. Еще можно добавить, что для таких дорогих игр очень низкий рейк. Игра считает, что бесплатная. То есть там меньше, чем 1 ББ на 100 получается, по-моему, я считал. А ты сказал, что для любителей и для регуляров разные очереди, но при этом, как бы, ну, на мне же не написано, что я регуляр там или любитель. Как это понять? Потому что я же спокойно могу сесть в очередь для любителей. Ну, если... Нет, очередь для любителей, она как бы для... Это не совсем очередь для любителей. Это очередь именно для самых випов, вот, уже известных випов. Каких-нибудь миллиардеров местных там или каких-то, ну просто вот местных уважаемых людей. Если просто какой-то с улицы. Вот было несколько любителей, которые, ну вот просто какие-то мужики взрослые там хотели поиграть, они шли в очередь с регами. То есть, вот, это именно VIP-очередь, это вот для совсем-совсем VIP. А если это какой-то очень известный игрок, но он профессионал, то он все равно попадет в очередь для регов? Или это не так? Конечно, конечно. Не, ну тут, я думаю, китайцам, азиатам не так. Именами их тут не напугаешь. Вот. Ну, в плане даже Нигриану не будет сидеть очередь. Не, ну ладно, наверное, Нигриану, наверное, посадят, ладно. Но это, сам понимаешь, это уникальность. Нигриану и Филави, может быть. Но там тот же Limitless играет, ну, со всеми вместе, другими регами. Ну и стоит отметить, что все-таки именно вот за этим дорогим столом уровень игры довольно высокий. То есть состав регов в основном европейский. Там тот же Limitless играет там регулярно. Limitless вообще живет в Макао. Играет оттуда онлайн, и вот этот стол постоянно играет. Один Флэш. Вот Один Флэш на меня произвел, в принципе, такое впечатление серьезное. То есть чел очень жесткий. То есть я бы даже... Появилось желание с ним в интернете поиграть побольше. Потому что вот на человека деньги точно не давят. Это вам я могу отметить. Если там стандартная заявка за стол там 200 ББ. А, ну вот, кстати, еще игра очень глубокая. То есть играть реально интересно. То есть мне играть... Вот хоть и один стол я играю, да, у меня большой опыт оффлайна, в принципе. Ну, не прям большой, но нормальный. И обычно играть скучно. Но вот когда там очень глубокие стейки, там 300-400 ВБ, а за этим столом именно такие, играть гораздо интереснее. Поэтому я бы сказал, что я играл в удовольствие. Единственная была проблема в том, что все-таки физически я не вывозил столько сидеть, как местные готовы. Еще можно добавить то, что именно в Вине довольно хорошие европейские рестораны. То есть там еще еда будет плюс-минус привычная, а это в Макао очень важно. Потому что вот китайские вкусовые привычки будут очень, для европейского человека будут очень, ну, отталкивающими, наверное, я бы даже не побоялся сказать. Потому что вся еда, она какая-то очень яркая, насыщенная, там, запахами, причем запахами не самые вкусные. Они там очень любят всякие маринованные яйца, свиным жиром любят все поливать. То есть вот как-то мы с другом пришли на завтрак в самый первый день, заказали какое-то простое блюдо, типа рис с курицей. И вот принесли вот это, ну, скажем, слово хрючево, это будет самое лучшее описание того, что принесли. И знаешь, вот ты как бы понюхал просто, это уже есть вообще не хочется. И даже вот до вечера есть не хочется. Поэтому если вы еще похудеть хотите, тоже идеальное место. Пару раз вот понюхайте то, что принесут, и есть уже не хочется. А Вин все-таки имеет и хороший очень итальянский ресторан, и вот завтраки тоже очень хорошие. А это будет проблема. То есть тут сотни, и там, ну, может быть даже тысячи заведений, и но все они нацелены на азиатский рынок. Поэтому с едой могут быть сложности.
В одном выпуске про оффлайн ты говорил, что для онлайн-рега, в принципе, не существует точки, где играть оффлайн выгоднее. Потому что всегда можно найти игру в онлайне, которая, в принципе, будет и выгоднее, ее будет больше. После поездки в Макао твое мнение не изменилось? Потому что, я предположу, что там есть очень дорогая игра, которую в онлайне просто довольно сложно найти. Да, наверное, я был неправ. Все-таки, действительно... я до этого не имел, я играл там в России, в Сочи, играл на Кипре несколько раз, в Европе играл, один раз был в Монте-Карло. И, наверное, я не понимал до конца, как это работает. Сейчас могу сказать, что я был неправ. Здесь действительно есть составы, которые перекроют, по-моему, ожиданию онлайн, но вот все те минусы, что я перечислил, они все так же есть. Как бы в онлайне ты сам хозяин своего времени, грубо говоря, ты в домашней футболке и в трусах сидишь спокойно, играешь на расслабоне. Это совсем не то же самое, что играть эту 16-часовую сессию в казино. Это я такую еще играл более-менее адекватную. Местные там сидят и по 30, и непонятно, как вообще они выживают. Поэтому это совсем другой уровень нагрузок. Вот. Однако, действительно, думаю, если ты бьешь именно еще и рек состав, то долларов в час будет больше, чем в онлайне. А насколько много в Макао ты встречал сильных онлайн-регов? И очень интересно даже узнать именно про китайцев, потому что я за все время не слышал, на самом деле, ни одного ника китайского игрока, и сам за столами не пересекался с ним. Думаю, самые сильные игроки там все же европейцы, тот же Limitless и Бьорн Ли. Хотя вот Бьорн Ли, собственно, Asian Flash, он сам из Гонконга, если я ничего не путаю, поэтому он считается китайским игроком. Он очень давно еще на PokerStars играл. Еще там, когда я только начинал, он там уже играл дорогие лимиты Х. Также еще есть Вейн Хао, по-моему, так правильно произносится его имя. Это тоже, он на ГГ играет, тоже довольно молодой, крутой игрок, ему 28 лет. Наверное, можно сказать, что он молодой. В общем, состав именно на High Stakes столом довольно сильный. Составы в более дешевых играх, я думаю, значительно слабее. Все-таки азиатские реги, они менее теоретически подкованы. Как ни крути, у них просто меньше игрового опыта. Ты говорил, что бывал в многих казино, во многих странах, и если сравнить, например, Макао и Сочи или какие-то другие известные казино на Кипре, может быть, то в чем разница? Наверное, разница, я бы разделил так. Цели поездок. На том же Кипре у тебя, если ехать, допустим, в сезон, как сейчас, в августе будет серия, даже прорекламирую, мне не жалко. На Кипре шикарная погода, отличное море. Этот Мерит, в принципе, хороший, новый комплекс, шикарный отель, вкусная еда, фрукты, всякие абрикосы, персики, все, что хотите. То есть там это больше именно отдых, причем, возможно, даже семейный, там люди многие с семьями едут. И заодно можно поиграть в всякие турниры, кэш. То есть ехать нужно не ради денег. Чистого ЕВ оно будет довольно низко, если не играть как-то очень высоко, где еще и... В общем, тоже не так очевидно, плюсово будет играть или нет. А на более каких-то дешевых турнирах, дешевом кэше, все-таки очень большие комиссии, и как в турнирах, так и в кэше. Соответственно, ехать в тот же Мерит, на тот же Северный Кипр, я бы советовал исключительно удовольствие. Но ехать стоит. Если вы просто хотите отдохнуть, место великолепное. На том же Сочи тоже это все-таки курорт, то есть горнолыжный курорт, природа красивая. То есть в том же Сочи это город, какие-то рестораны. В целом тоже есть чем заняться, в общем, помимо казино. И само казино тоже прекрасное. В Макао, на мой взгляд, все совсем по-другому. То есть там есть 3 составляющих. Это дорогой шопинг, всякие бренды люксовые, Gucci, Louis Vuitton, этих магазинов просто через каждый шаг, мне кажется, по 20, по 30 с каждого из брендов будет магазинов. Дальше, собственно, гэмблинг, в основном баккара в основном. То есть все казино нацелены на баккару. И немножко покера. И третья составляющая, собственно, это еда. Но еда будет азиатская. То есть для интереса мы пришли как-то в фудкорт, где где-то 50 где-то ресторанов. И все они были азиатские, ни одного того, что захотелось есть, не было. В общем, разница именно в этом, в целях поездки. Если ваша цель максимизировать покерное ЕВ, то, наверное, в открытых играх, в открытых играх, выше, чем в Макао, этого ЕВ не будет. А на каких-то других местах это все-таки больше, когда вы соединяете покер вместе с чем-то. В Макао я считаю, нужно ехать исключительно, если у вас цель попробовать именно как можно больше заработать денег в оффлайне. Вы, допустим, хотите для интереса попробовать заработать в оффлайне, как это выглядит.
ради этого ехать стоит. Все остальное именно для европейца там будет сильно уступать. Для азиатских туристов, наверное, там вообще все великолепно. Ну, кстати, что интересно, я слышал, что и закрытые игры в Макао тоже самые лучшие. Тут я, скажу честно, не знаю. Мне вообще кажется, что здесь все довольно очень устроено именно под открытые игры, потому что вообще правила у азиатов довольно строгие. Допустим, здесь нельзя никогда крутить Run and Twice. Причем за это, если ты предложишь, тебя там чуть ли не полицию вызвать, это типа как сговор между игроками. То есть там вот очень строго придерживаются тех правил, что есть, но вот единственное, что этих правил, возможно, не так много. Там есть какая-то все-таки большая машина с такими пересадками, но на более дешевых лимитах, в дорогих такого нет. Поэтому я бы не сказал, что тут каких-то много закрытых игр проводится. Как раз таки закрытые игры не как раз таки в Америке. Вот в этом все говорят, что в Америке сейчас весь экшен ушел в закрытые игры. Ну, как я слышал, в которые тяжело попасть. А Макао как раз таки знаменит тем, что ты я просто приехал, никто, для них. И звать меня никак, я на общих условиях спокойно попадал там в самую дорогую игру, там вот этот НЛ. По факту там мы даже со страдовыми часто играли, с НЛ 50к в долларах я играл, в дипах. Попробуй причем в составах, которые, по моему ощущению, игра была честная и хорошая. Либо мне так везло, не знаю, как минимум я плюсанул, поэтому, скорее всего, честная. А вот эти закрытые таинственные игры, про них, наверное, все слышали, но на самом деле мало кто знает конкретно, как это вообще происходит, где это. Это же не где-то там в катакомбах, знаешь, они садятся, как в них попадают. Просто на какой-нибудь вилле какого-нибудь богатого чела стоит покерный стол, у него там он нанимает дилера, и там, собственно, и происходит игра. То есть это просто игры по приглашению, которые нельзя прийти с улицы и сесть. Так в Америке такое популярно. Вот даже я в Таиланде живу, даже у меня здесь в Таиланде была, грубо говоря, закрытая игра, какой-то француз. Я в ней сам не участвовал, просто мне про нее рассказывали. Какой-то француз, он купил себе собственный остров в Таиланде. Не какой-то огромный остров, там какой-то небольшой остров, по размеру, наверное, как футбольное поле, может даже меньше. И он на этом острове, у него какой-то свой бар. Весь остров — это стоянка для яхт и бар. И вот люди, собственно, приезжали на этот остров, в этом баре там покерный стол, собиралась игра каждый вечер, все люди играли. Вот, собственно, закрытая игра. Вот если вспомнить на твоей памяти самую дорогую закрытую игру, о которой ты слышал, насколько там высокие лимиты? Я слышал, как Туртеллер играл игры, что он продавал какому-то там челу пару процентов, а на утро этот чел просыпался и говорил: так, у нас результат там плюс $1 миллион, а у него было там, знаешь, там 1-2%. То есть он думал, какая же там была игра. Слышал, что была в Москве игра с блайндами, типа $500 тысяч большой блайнд холдом. То есть получается заявка 50 миллионов. 100 бабы 50 миллионов. Тоже, наверное, была неплохая игра. Да, я помню пост Трутеллера, он, кажется, писал, что продал пару процентов, и ему было страшно за деньги. А что происходило в онлайне? Потому что много игроков разъехались по оффу, но все-таки я думаю, что-то было. В основном играл все тот же пул регов, периодически собирались на КР регвары, но без Вити-то, скажем так, пока Вити был в Макао, они собирались пореже. В целом игроков, я бы сказал, даже не хватает на хайстейкс, часто какой-то 20к или 40к стол с любителем игрался, с пустыми слотами. Также те, кто стремятся попасть на хайстейкс, вот, пожалуйста. В этом месяце мест буквально не хватало регов, столы не заполнялись. Так что если кто хочет попробовать свои силы... Понятно, что с каким-то супер випом стол заполнился сразу, а вот какой-то, скажем так, любитель, который уже играет, пытается победить, играет хорошо, с ним уже много желающих не находилось. Мы подготовили раздачу Виктора Энлайта против Джессом Гейла. Мне она понравилась больше всего из тех, которых я лично присмотрел в прошлом месяце. На мой взгляд, очень красивая раздачка с точки зрения того, как можно покрутить диапазонами. Сейчас увидите, о чем я. Пришлось перейти на новый реплеер, потому что мы не смогли закрутить эту раздачу в прошлый. Но мы в конце покажем, что мы ее не придумали, это реальная раздача. Действующие лица в раздаче — это Иван Голинец, Джессом Гейл, он же Весна Пизарович на КР, раздача с КР. И на ББ у нас Виктор Энлайт Кудинов, он же Seven Sky Around Me на ВП. Джессом Гейл рейзит с баттона, Виктор защищается с четверками на ББ. Мы будем смотреть раздачу со стороны Вити. Собственно, болеем за наших.
текстура 7.26. Начало еще все с чека на флопе. Здесь, наверное, можно подумать о диапазоне GSM Gale. В основном, наверное, диапазон чекбека здесь это оверкарты и какие-то комбинации вокруг них. То есть, возможно, немножко оверпар, у которых на самом деле не такая большая доля банка на этом флопе. Ну и которые еще там защищены. Там, те же тузы, там можно сыграть чекбэк. Может быть, какие-то сильные семерки можно сыграть иногда чекбэк. Там, ну, вторые пары, соответственно. Ну и самая важная часть — это именно разные группы дро. То есть флеш-дро, USD, гадшоты тоже, я думаю, в каком-то весе GSM Gale обязательно сыграет чекбэком. Blackbet будет одним из основных сайзингов для ББ за счет того, что мы можем проставить максимально широко такой небольшой ставкой. Максимальное количество value-бетов, пусть даже и очень тонких, максимальное количество рук с equity, за счет того, что цена, ну, грубо говоря, цена на плев небольшая. Соотношение стеков к банку все еще очень глубокое, и чем глубже, соответственно, соотношение стеков к банку, тем больше влияние позиции. И здесь интересная опция выбирать GSM Gale, он играет рейзом очень маленького размера, то есть это там, рейз там, чуть больше, чем в 3x, это меньше, чем банк. И, собственно, GSM Gale как бы и пытается оказать давление на тонкие валюбеты Виктора, на его семерку, шестерку, всякие руки типа... Ну, предположим, что Виктор блефовал с рукой там дама 9 с 9 крестей. То есть, вроде бы неплохая рука, но ее придется выбрасывать. Гейл своим рейзом небольшого размера в первую очередь хочет разыгрывать свои среднесильные, там, средние руки. То есть именно ради этих комбинаций такой рейз такого размера и выстраивается. Это вот комбинации а-ля туз-7, король-7. То есть мы не особо хотим их играть кол, потому что они очень уязвимы. Но при этом они достаточно часто будут лучшей рукой на терне. То есть как бы доля банка у них небольшая, эквити очень уязвимая, но при этом по абсолютной силе эта рука будет высоко, ну, против такого размера ставки. Соответственно, рейзом мы добиваемся нескольких целей. Мы валюбетим какие-то пары плюс дро у Виктора, и заодно и выбиваем какие-то руки с эквити а-ля дама 9 с 9 крести. Само собой, в этом диапазоне не только такие руки, там как бы и флеши, само собой, есть, и различные группы дро, там руки с сильным флеш-дро, какие-то катшоты, может быть даже руки совсем со слабым эквити. Предположим, да, какая-нибудь рука типа, не знаю, король 4 буби, то есть а-ля там блочим доехавший сет, блочим 2 пары, кол играть не особо хотим, а вот какой-нибудь рейс там с планом что-то выбить, может быть даже более сильный, какую-то шестерку там иногда, и там блефовать дальше, допустим, по 4 флеш риверу. То есть даже руки с совсем низким эквити, конечно, у такого игрока такого уровня в этом рейзе будут. Виктор отвечает 3-бетом на терн. И посмотрите, как интересно развивалась раздача. То есть буквально там 5 блайндов банк, чек-чек на флопе, и вот мы уже как бы 3-бетим терн. Там условно у нас было пол колоды, вышло на терн, и сейчас мы уже изображаем там 0,2 диапазона, там, ну, там, 3% диапазона. То есть уже идет разборка на очень узких рейнджах. Это довольно... Ну, в чем-то для меня это красота игры в глубоких стеках. Что в любой момент из ситуации широких диапазонов мы можем попасть в ситуацию очень узких, а денег за спиной еще очень много. И здесь 3-бет Виктора как бы бьет именно в эту среднюю прослойку GSM Gale, которую он хотел сыграть. Ну, грубо говоря, GSM Gale хотел сыграть маленький рейс и чекбэк ривер, и Виктор строит диапазон как бы тоже маленького 3-бета, давит именно вот на эти семерки. Ну, семерки, там тоже какие-то, возможно, тоже какие-то дро. Наверное, причем сет, наверное, низ value диапазона Виктора. То есть, наверное, с рукой слабее, чем сет. Ну, может быть, там, топ-допер со скрипом, но какой-то... И тоже, наверное, нет. Наверное, допера уже даже недостаточно, чтобы носить так много денег. То есть, на самом деле, я думаю, четверки это уже действительно низ диапазона value рук. Ну и, само собой, дро-часть у Виктора тоже имеется. И вот здесь самое интересное решение для меня в этой раздаче. Потому что до этого я, ну, как мне кажется, само собой я могу ошибаться, но как мне кажется, я примерно понимаю цели действий и как должны в теории выглядеть диапазоны. И вот здесь для меня самая тяжелая часть, потому что вот как защищаться GSM Gale на этот рейс, на этот 3-бет. Ну, Виктору, конечно, тоже тяжело защищаться. Ну, там я хотя бы диапазон 3-бет понимаю. Но... Как защищаться на этот 3-бет со стороны GSM Gale, вопрос очень-очень дискуссионный. Потому что очень много комбинаций, скажем так, индифферентных к колу и к фолду. Ну, то есть, с которыми как бы, можно играть и так, и с которыми непонятно, плюсовый кол или нет. Шансы банка очень хорошие, но выиграем этот банк мы, скорее всего, очень редко. И множество комбинаций, вот взять даже какую-нибудь туз-даму, какую-нибудь там,
Ну, с тузом масть, понятное дело, кол, но, допустим, с дамой масть, или какой-нибудь вот гадшот, 10-9 из 10 крестей. Будет это плюсовый кол или нет? Интуитивно ответить очень тяжело. Вот я, допустим, не могу это сделать интуитивно. Нужно смотреть симуляции, скорее всего, там это как-то равновесно и так, скорее всего, играется. При этом еще, как бы, диапазон Виктора, скорее всего, будет сильно отличаться от того, что там на практике, от того, что вам покажет машина. В общем, здесь для меня вот этот, забегая вперед, я думаю, здесь на месте GSM Gale особо нет смысла дальше уже, как бы, 4-бетить, уже можно спокойно кол сыграть, уже, как бы, СПР позволяет нам солоплеить флеши. Ну, может быть, и можно что-то здесь пушить, но смысла... Ну, я бы на месте GSM Gale уже весь диапазон продолжения играл колом. Но, повторюсь, мне не особо понятно, что делать с индифферентными руками, с какими частотами, как их играть. Есть вопрос очень дискуссионный. Поэтому, когда мы вышли на ривер, мы лично вот на месте GSM Gale, на мой взгляд, играть проще. То есть, потому что диапазон Виктора плюс-минус понятен, ну, можно примерно понять, какие у него группы рук и там, чего он хочет добиваться. А вот наш диапазон для Виктора уже, на мой взгляд, не так понятен. У нас может быть больше каких-то рук, которых он ожидает, ну, каких-то комбинаций, которые он ожидает здесь увидеть. Может быть, меньше. Может, у нас вообще там, он может быть диапазон очень сильный, там, одни флеши там и какие-то хорошие дро. Возможно, в средней части у нас совсем мало. Здесь уже раздача развивается очень, я бы сказал, раздача развивается в формате предположений. На ривере Витя ожидаемо продолжает ставить. Ну, хотя как ожидаемо? На самом деле уже... ну, я бы сказал, что это уже очень тонкая value. То есть, наверное, где-то там на самой-самой нижней границе. И уже, наверное, даже чтобы ставить, нужно делать предположение, что у GSM Gale, ну, действительно, что он с правильной частотой отрейдит все эти тонкие валюбеты по терну, с правильной частотой чекнет их на флопе, там, то есть это семерки, эту, допустим, туз 7, там, условно, или там 2 короля, 2 туза, нужно еще как бы их чекнуть в флоп, правильно сделать этот рейс терна, еще как бы и ривер с ним оплатить. То есть, на самом деле, здесь уже, как бы, это низ нашего валюбета, на мой взгляд. И, ну, вишенка на торте в этой раздаче, мы, естественно, получаем all-in GSM Gale, и вот, как бы, к чему я говорил, чек-чек флопа, и вот, пожалуйста, играем на 100 ВБ. Причем еще... Ну вот с точки зрения, опять же, того, как... ну, как в целом я понимаю игру, как работает там та же механика, то есть оппонент изображает диапазон там, где сетс, это самый-самый низ, еще и... Как бы нужно еще и так не побояться его разыграть. То есть нужно 3-бет его сыграть, еще и ривер, там, полпота валюбет найти. То есть мы должны, получается, пушить в диапазон, где самый низ value это сет, где куча флешей, где блефы там с хорошими блокерами. Ну, если они там вообще есть. И, ну, блеф, наверное, есть. Видите, может. В общем, нужно давать очень... как сказать, нужно быть очень смелым человеком на месте Баттона, чтобы здесь еще и превращать что-то в блеф. Однако Витя нашел этот блеф-кетч, и это как раз-таки говорит о том, что Витя очень высоко котирует игру Ивана Галинца. Потому что, как бы, это, я бы назвал, это очень-очень респект блеф-кетчем. То есть против обычного рега, я думаю, Витя никогда в жизни не стал бы здесь вскрывать. То есть он действительно считает, что Гейл способен, ну, настолько жесткий блеф, настолько сильный диапазон. Это, ну, большая дань уважения. А если все-таки вот мы сидим на Баттоне, и мы решились на такой блеф нестандартный, то какие руки у нас лучше всего подходят? Тяжелый вопрос. Ну, в первую очередь приходят в голову руки с крестовым тузом, самое простое. Но не факт, кстати, что это будет лучшие комбинации для блефа. Может быть и что-то блокирующее, ну вот самый лучший кетчер, там какую-то шестерку крестей. Может быть какая-нибудь рука с шестеркой крестей у GSM Gale, какой-то топпер. Ну, наверное, нет. Не скажу честно, вопрос тяжелый для меня. Возможно, стрит хорошо было. Смотри, 10-8. Вот интересная комбинация, которая может быть у Enlight. Это вот тот 10-8 это OSD, Double Belly Buster. И вот как раз таки их можно сыграть 3-бетом. Они доехали на ривере. Наверное, прикольно их заблочить. То есть, допустим, рука 2 восьмерки с 8 крести. Если вдруг же сам Гейл ее так сыграл, он оказался с ней на ривере, и, наверное, вот она выглядит интересно, как блеф. Ну, мне, допустим, такая комбинация пришла в голову. Но, повторюсь, ситуация для Enlight здесь очень неприятная. Вот просто представьте, мы ставим на ривере, изображаем сет плюс, а то там, наверное, даже и хороший сет плюс.
и там какие-то лучшие, самые лучшие блефы, и мы еще сверху all-in получаем. В общем, ситуация на месте Enlight здесь очень печальная. Вот просто представьте, вы изображаете там сет плюс, а кто-то даже, наверное, и стрит плюс. А оппонент отвечает огромным all-ином. Ну, не огромным, но так уверенным all-ином в этот диапазон. То есть пытается выбить нас с очень сильной, абсолютной сильной комбинацией. Виктор проиграл в этой раздаче, но на самом деле Витя умеет делать очень хорошие тонкие фолды. Я думаю, здесь все-таки его кол — это очень сильная дань уважения Джессом Гейлу. Может быть, он и прав. Иван сейчас в отличной форме. Наверное, сейчас один из сильнейших игроков. Ну, у него был флэш. Как говорится, с флэшом каждый может. А с чем нужно вскрывать такой all-in на месте Виктора? Потому что все действительно довольно страшно. Только флеши плюс? Нет, тяжелый вопрос, потому что здесь не хочется отвечать там стандартными выкладками из готового Визарда там или какого-нибудь другого солвера, потому что в реальности здесь вот эти, ну, отмотаем даже на терн, то есть уже очень, на самом деле, нестандартные, на мой взгляд. Они, может, стандартные по машине, но нестандартные в реальной игре связки сайдингов. Типа что треть пота, маленький рейс, маленький трибет. Ой, я ривер показываю. В общем, натерли вот этот треть пота, маленький рейс 1100, довольно небольшой трибет. То есть мы уже как бы оба соперника пытаются как бы не обрезать диапазоны. То есть на самом деле на ривер можно выйти с очень разными рейнджами. Вот как я и сказал, я не понимаю, допустим, насколько широко Джестом Гейл вышел здесь на ривер. То есть у него, он может как никогда не колить средние всякие дро по терну, так колить их всегда там. А это как бы вот ключевые комбинации, ключевой момент, на который себе нужно ответить. Нужно, наверное, придумать, с чем он будет блефовать. В общем, учитывая, что Витя вылюбетит полпота здесь с сетом на довольно тяжелой текстуре, как бы у Джессом Гейла тоже какие-то стриты подъезжали. Уже и по терну могли быть 8.5, и 10.8 могли доехать. То, что Витя здесь вылюбетит сет, означает то, что он считает, что Джессом Гейл вышел на ривер широко. У него есть и промазавшие дро, и много топ-пар, там каких-то овер-пар. Видимо, Витя считает, что диапазон у Гейла широкий. Соответственно, он так широко здесь вылюбетит. Если он вылюбетит здесь широко, то вскрывать только флэш, возможно, будет слишком уязвимым. Ну, как он считает, слишком уязвимой стратегией. В первую очередь приходит в голову шестерки с шестеркой крестей, что это как бы такой самый приятный сет. Ну, не все так просто, сет шестерок крестей можно было разыграть по-другому. Допустим, можно было не трибейтить его терна, заслоуплеить. То есть очень много факторов. У меня нет ответа на то, какой блафкетчер здесь лучше. Лучше всего иметь на месте Виктора. На мой взгляд, со всеми блафкетчерами ситуация неприятная. И, скорее всего, здесь или как бы со всеми будет кол плюсовый, или со всеми будет прилично минусовый. Но если у вас в комментариях есть какие-то идеи, то делитесь. Мне будет интересно почитать. По прошлой раздаче со Стефаном я получил много довольно взвешенных и интересных комментариев. Да, было бы интересно узнать ваше мнение, потому что в таких раздачах, когда такие узкие диапазоны, пара комбинаций, и уже ситуация очень сильно меняется. Еще, так сказать, по интернету из прошлого месяца гуляет скриншот, где батя, так сказать, наехал на спортсмена. Насколько часто вообще такое бывает, и как часто на хай-стейкс происходят такие конфликты? И насколько он серьезен, потому что, может быть, Стефан просто шутил? Ну, конечно, это все шуточный конфликт. Стеф не стесняется проявлять себя в чате, он давно известен. Это ты еще нашел новый скрин, там, если старые поискать еще, там, времен Зарук на PokerStars, там и повеселее было. Ну что сказать, Стеф — это игрок, который умеет выводить своих соперников из себя. И он, как и сам, часто может в чате что-то крепким словцом ударить, но так и получает реакцию на свои раздачи, и действия в игре тоже бывает довольно агрессивно. Не думаю, что здесь стоит как-то серьезно дискутировать, это просто прикольный чат, не больше. Однако, я сам лично не люблю такое, просто все люди очень разные, причем в покер играют люди разного возраста, и иногда, знаешь, ты видишь какой-то совсем уж чат, как в доте, за столом, и это... Для меня, допустим, меня таким не удивишь, а вот какого-то там... У меня просто есть какие-то знакомые, которым там за 40 лет, которые играют в покер, и их иногда это прям очень сильно обижало. У меня была история, что как давно еще на Чика, мой знакомый из Питера, там очень интеллигентный, он, кстати, может быть, смотрит этот выпуск, привет ему, он... играл, просто играл за столчик, ничего плохого не сделал. Попал сет в сет, и там Витя как раз Кинолайт ему такую гору мата навалил. Просто там, что бедный я представляю, мне так почему-то стыдно было в этот момент.
Поэтому я призываю все-таки по культурнее общаться. Либо там между своими друзьями можно, а все-таки в среднем, еще и с любителями, лучше вести себя прилично. Но это не касается ситуации Стеф и Хелметс. Они оба матерые волки онлайн-покера. Уверен, что их не напугаешь. Шапки. На эту тему еще была забавная история. Ну как забавная, для меня она была не особо забавной. Витя, ну еще его старый ник в American Card Room был, собственно, Аврора, мой ник со Старзов. И как-то я что-то открываю столы, тогда на Кэр еще был чат, и там Витя играет с кем-то у него мой ник, и с кем-то жестко срется в чате. И я чувствовал себя не очень комфортно. Причем там не просто какая-то перепалка в чате, там уже прям жесткий замес идет. То есть там уже чуть ли скоро договариваются, где встречаться будем, чтобы для разборки. А у него мой ник. Ну и давай потихоньку переходить к результатам месяца. Кто лучше всего себя проявил из регуляров? Да, на первом месте Виктор Малиновский. Он в июне активно играл в онлайне и уверенно занял первую строчку. Чему я, если честно, очень рад. Я один из фанатов Виктора. После проигрыша матча Стефу он немножко поплыл, наверное, как игрок. Это даже заметно было по... Ну, когда играл с ним за столами, было видно, что как будто вот человек в пассивном тильте. И мне лично было из-за этого даже немножко не по себе, потому что Виктор реально классный игрок в покер. И он заслуживает крутых результатов. А то, что вот он очень, скажем так, рискованные подходы по кролл-менеджменту, это может быть и... Но это может все-таки любого, даже самого сильного игрока, увести на помойку. Согласен, мне тоже очень нравится Виктор, и сам факт того, что он согласился на хедзап со Стефаном еще так дорого, это говорит о многом, на мой взгляд. Несмотря на результат даже. Конечно, да никто не мог предсказать такой результат. Да, причем там, по-моему, сыграли 50 тысяч раздач, и понятно, что диспа в хедзапе, она сумасшедшая на такой дистанции. Не, ну на 50 тысяч раздач уже не сумасшедшая, там можно математически рассчитать. В общем, там, по-моему, там люди рассчитывали, нет вероятности, что Виктор играл в плюсы в, то есть там, условно... А, он то есть не мог победить даже? Я думал, 50к раздач по-разному может... Нет, там вот есть доверительный интервал винрейта, и, в общем, там с вероятностью 99,999, там, его винрейт лежит там в диапазоне от минус там 1 ВБ до минус 50, то есть примерно так. Там. То есть там, условно, вроде бы они достигли точки... Нет, это, хорошо, нормальный вопрос. Они достигли точки, дистанции, где Виктор не мог играть в плюс математически. Угу, понял. Тут не отстреляешься. Я давно хотел спросить про Limitless. Ходят слухи, что он очень быстро поднялся по лимитам, причем буквально, знаешь, ну, быстро считается до High-Stakes это несколько лет, причем, ну, довольно быстро. А он буквально за несколько месяцев, по-моему, играл на L1K. Это слухи или правда? Ну, на эту тему у него было довольно большое интервью с Джо Ингрэмом, там, по-моему, в 16-м году или 17-м. Там он про это подробно рассказывал. По моей памяти, по-моему, да, он на восьмерках еще, на 8-8 покер, он как-то прыгал как-то по столам. Я помню, он играл с Stone L2K и в чате писал, что, типа, пацаны, давайте, типа, поаккуратнее, у меня всего 7 боинов, как-то так. Он с 7 боинами покорял на L2K. Из новых лиц еще можно отметить, ну, новых лиц для нашей рубрики, это Дэвида Йена. У него ник на PokerStars Miss Oracle. Это... Если честно, я не знаю, что он сейчас играет. Поэтому не боюсь обидеть его словом турнирный игрок. Ну, или назвать его словом турнирный игрок. Но я помню, что я пересекался с ним за кэш-столами еще на PokerStars. И в этом месяце он очень удачно... Он не так много раздач сыграл, там пару сессий на NL40K, но сложилось ему, как мы видим, очень хорошо. И он даже мог первое место занять. На третьем месте Муни Стар, который тоже показывает очередной прекрасный результат за месяц. Виктора, хоть он и успел съездить в Макао, он еще и в онлайне на ГГ неплохо плюсанул. Тобиас Дючвеллер — это многократный герой нашей рубрики. Серебряный призер Тритона на Кипре последнего, самого дорогого. На шестом месте вот очень примечательный игрок. Расскажи, пожалуйста, больше о нем. Если я правильно понимаю, это Ошпиль. Один из самых технически сильных игроков вообще за последние годы. Да, конечно. Ну, может быть, не то, что прям технически сильный, я бы сказал, самый опытный игрок, то, что он играет самые высокие лимиты невероятно долго. Ну, буквально вы можете посмотреть его график на PokerStars. Собственно, мы вам сейчас его показываем. Это, наверное, легенда онлайн-покера. Я все очень жду, когда он придет кому-нибудь на подкаст или на интервью, потому что с ним, на самом деле, очень мало. У него есть старый блог на Poker Strategy, ну, совсем старый. Да, было бы очень интересно посмотреть.
Прит Пармаста, надеюсь, я правильно произнес его имя и фамилию, я с ним знаком, на Кипре несколько раз виделся. Вот они друзья с Маркусом Ладевым, это эстонские игроки. Ну, крутые кошевики, вроде как я понял, то есть они оба играют высокие лимиты, играют дорогие турниры. И в этом месяце у него все получилось довольно неплохо. Да и в целом на ГГ он показывает прекрасные результаты. Так, ну на 8 и 9 месте известные для вас, для наших регулярных зрителей игроки, это Начо и Сир Хелметс. Сир Хелметс, кстати, довольно много отыграл в этом месяце. 20 тысяч рук на хайстейкс, попробуйте отыграйте. Это прям каждый день человек играл стабильно, как на работу. Ну, собственно, это и есть его работа. Причем он довольно часто это делает, я замечаю, что уже не первый раз огромная дистанция. У Хелметса это ГГ его основной рум, и он, как сказать, максимально контролирует именно ГГ лобби. Ну и у него, наверное, он по общим результатам он будет очень-очень высоко. На 10 месте Продиджи, это Оуэн Массир на ГГ. Сильный рег, но если честно, мало про него знаю. Знаю, что просто он в этом месяце играл Ха со Стефаном и бахнул батю на 10 боинов, как мы видим по результатам. Может быть, под влиянием этого события батя и сорвался на Хелметса. Все может быть. Мы решили попробовать организовать что-то вроде прогресс-бара, наподобие того, что делают в шахматах. Единственный момент, что, естественно, наши результаты очень недостоверны. Мы просто опираемся на открытые трекинг-сайты. И, допустим, я по себе могу судить, тот же VPN там или... Ну, ГГ получше трекается, но VPN трекается очень плохо. Результаты могут быть чуть ли не диаметрально противоположны. Поэтому... Ну, может, это и к лучшему, то, что мы не раскрываем настоящих результатов игроков. Также есть условные 3 показателя, которые можно брать как основные. Допустим, ну, первый, понятное дело, это количество выигранных настоящих денег. Второй — это сыгранная дистанция. И третий, вот интересный параметр, мы подумали, что, ну, просто для, знаешь, какого-то типа квалификации силы там или аналога ЛО можно использовать просто количество выигранных ЕВББ. Это как бы снизить диспу, потому что по факту лимиты там NL 40 тысяч, NL 10 тысяч играют примерно одни и те же люди. Немного непонятно, стоит ли учитывать NL 5 тысяч. С одной стороны, да, составы во много совпадают, с другой стороны, есть пул игроков, которые не играют NL 5000, но играют все, что дороже. И по отношению к ним как-то не совсем честно будет учитывать NL 5000 как главный параметр ЕВББ. Возможно, стоит это делать с каким-то коэффициентом. Допустим, NL 10 тысяч и 20 брать как основные лимиты, а там остальные как с каким-то коэффициентом. Вот если у нас, как зрителей, есть какие-то интересные мысли по этому поводу, то пишите их в комментариях. Но мне кажется, NL5K все-таки отключать не имеет смысла, потому что очень много экшена все-таки приходится на этот лимит, и если его убрать, то... Полностью убирать однозначно нет смысла, но, возможно, если вот составлять какой-то... производить какие-то баллы, опираясь на количество выигранных блайндов, то, возможно, NL 5000 стоит брать, с каким-то коэффициентом более низким. На первом месте у нас лидирует Майк Боффин, который выиграл много денег у Виктора Кудинова, собственно, в хедзапе. И этот результат до сих пор никто не перебил. Вот так выглядит общий лидерборд по деньгам за полгода. И дальше мы поставим еще картинку в боинах. Мы посчитаем отдельно, потому что так, возможно, даже более репрезентативно.